сезон, как говорится, начинает свои обороты. Надо походить по дорожечке, полянка. Ну, кстати, крышу сделали на трибунах. Обалденно, там еще рампу поставили. Прям скейт-парк такой. Класс вообще. Я, короче, вспоминаю с детства, когда я ездил. Не особо всегда это привлекало, то есть я ни на скейте не катался, ни на BMX, но в Колпино был такой прикольный скейт-парк, там молодежь тусовалась, ну и мы мелкие были. И сейчас смотрю, у нас поставили место клевое. Это вопрос такой, к тому, что у молодежи есть место, где можно просто офигенно тусоваться, в целом кататься на скейтах, на самокатах и вообще чилить, просто там музычку вкатить. Такой сделать тематический движ, прям это очень классно. Ну и бузить особенно никто не будет, находится напротив полиции. Это круто на самом деле.